Да пошлет тебе Бог в этом новом году предостаточно солнца и света, чтоб улыбка могла разгонять темноту и чтоб яркой казалась планета. Да пошлет тебе Бог в суете длинных дней в меру дождь и обильные ливни, чтобы ты научился ценить посильней каждый солнечный день в твоей жизни. Да пошлет тебе Бог на просторах земли в меру сил твоих ветер осенний, чтобы ты, очищаясь, учился идти против злобы людей и презрений. Да пошлет тебе Бог утешенье в скорбях, чтобы ты не сломился невольно. Пусть не будет нужды в настоящих друзьях, когда будет порой очень больно. Да пошлет тебе Бог в самый трудный момент, когда кажется все, ты у грани. Телефонный звонок или простой комплимент, чтобы вспыхнула вера, как пламя. Да пошлет тебе Бог на духовном пути испытания по силам и битвы, чтобы ты научился, сражаясь, идти, чтобы мог побеждать через молитвы. Да поможет Господь в обстоятельствах всех непременно расти нам духовно, чтобы плод приносить, только в этом успех, даже если порой очень больно. Даже если не так, как хотелось тебе, и не так, как казалось бы надо, да поможет Господь принимать все, как есть, твердо веря, все это во благо. Благословен человек, который надеется на Господа, и которого упование Господь.